Півтори тижні тому до мене звернулися ну, з тими, з ким ми домовляємося стосовно наших хлопців, що наш хлопець є поранений, у нього важка ситуація з ногою і потрібен апарат Єлізарова. На превеликий жаль, такого вільного апарата не було. Попросили та сторона забрати цього хлопця, але забрати його досить специфічно, бо треба, щоб він лежав і нога була на витяжки. Так от саме цікаве, що я звернувся до Московського, бо хлопець був в Житомирській області, і де для голови державної адміністрації Московського. Звичайно, машину ми не отримали, ви самі розумієте, бо вони так ставляться до нас, до народу, як до, військ, до воєнних, так і до цивільних. Абсолютно однаково. Зажрата влада, ви мене вибачте за відвертість. Так от, після того, як я сказав на весь світ про події з Машковським, який хамовито не надав цього транспорт, сьогодні ці хлопці троє, вони з Чернігівської області. Я звернувся до голови Чернігівської обласної ради обласної адміністрації і, на щастя, пошептало, ви знаєте, треба їх вчити. Надана було ось той транспорт, який стоїть позаду вас. І сьогодні ранком батьки практично зустрічали нас тут, батьки рідні. Наші хлопці зустріли і був наданий транспорт, який зараз повезе їх з комфортом наших героїв додому. Буде робота теж. продовжувати кар'єру. А де працювали? В ресторані? Да. В кафе. В якому ресторані? Що там Да не бурачки. Ну, кафе далі. Может, я пойду на другую какую-то работу оплачу. Будет видно, да. Буду, доберусь домой, может, там будет видно. Чего? Вы задумывались про подальшую карьеру в Пусково? Нет, хорош. Хватит. Хай, хай другие воюют. Это вы уже попадаете под демонтализацию? Ну да. Значит, хорош воевать. хорош воевать. При штурме нашего блокпоста попали. Блин. Да, мы одновременно попали, как находились на одном блокпосту. Вы сейчас в колонии были разом были у нас? Нас забрали, получается, разные группы. У меня и одного и в общем наши одни забрали, а их забрали другие, как бы поделили. находились в разных местах, буквально только я последние три недели, как находился с ними, меня привезли к ним туда, в службу безопасности ДНР. Вот скажи, что до Время от времени. Ну, как говорится, не без реха. Было и такое. Ну, так, в принципе, нормально косились. Давали до позвонить? Да, давали домой позвонить питание было. Занимались работами. Все, что придумает человек, то и приходилось нам делать. От переноски песка до мытья машины, помещений, уборки мусора и тому подобное. Вы мобилизованы в зону сколько я 24 апреля был мобилизованный, 10 мая приехали, нас, вернее 9 мая нас отправили 2014 года в зону АТО, пробыли там до ноября месяца, потом произошла ротация, нас вывели в Гончаровск, побыли там пару месяцев, ну и после Нового года, в середине этого января, нас вывезли уже в Донецкую область. По последний день, как нас взяли в плен, добавилось и стрелковое, и грады, и танки. Ну, как находиться на настоящей войне? Не было. Был. А где осколочное правое бедро и контузия. Ну, сейчас потребую, ну, требуется лечение, потому что там как бы ну, поверхностно, знаете, где ранка была, так вот, замазали, там в лоб подрихтовали. Как бы первую медицинскую они оказали, но особо лекарств у них не было. Ну, а уже, ж, когда перевели в службу безопасности в Донецке, там уже, ну, уже как бы медпункт есть, там уже под капельницы положили, то есть прокапали более-менее, ну, так же состояние немного улучшилось. Как все Ну, прорыв пошел, мы просто стояли за километр до где ополченство, так сказать. Наш блокпост напротив террикона был, откуда по нам стреляли. Танки пошли. На блокпост? Да, по всем нашим блокпостам по танкам. И зачистка пехота пошла. Там много людей. Нас в Улеорску два взвода стояло. Там человек максимум до 80. На них, он, Дима говорил, человек 700 был. В Донецку нормально было. А не в Донецке до того? Ну, тоже такси. Такси? Да. Еще раз мы с Ну, Донецкую территорию убирали. В месяц ездили в Донецкий аэропорт. Двухсотых доставали. Да, вот это 21 января почти не заезд, который. Самому довелось? А... Да, 20 человек доставали. Ну, 19, я знаю, полностью, это так. Шестерня. Ну, там в МЧС вместе работали. А, МЧС, ДНР? Ну, ДНР или ДНР. ОБСЕ Красный Хрест забирали на Дашинце.